Моя несравненная. Позволь мне отнестись к тебе с той смиренной откровенностью, какую обычно доставляют лишь трогательные, но искренние книги. Я пишу не потому, что слов у меня в избытке, но потому, что молчание стало для меня бременем. Все во мне требует выхода. Все стремится высказать ту простую, но неумолимую правду. Моя жизнь с недавних пор превратилась в одну любовь. И эта любовь носит одно единственное имя — твое. Если бы кто-нибудь спросил меня, чем наполнен теперь каждый мой день, я, не колеблясь, ответил бы тобою. Когда я рисую картины, мои мысли словно ищут линии, которые могли бы передать отблеск твоего взгляда. Когда исполняю музыкальное произведение, то каждая фраза в нем звучит так, словно предназначена для того, чтобы убаюкать твое сердце. Когда я готовлю завтрак, я делаю это с той же заботой, с какой хотел бы однажды наполнить твой стол. Все, что прежде казалось делом ради дела, обретает смысл только тогда, когда я мысленно посвящаю это тебе. В этом во всем есть нечто почти религиозное. И я записал твое имя на скрижалях своей мужской души, не в виде пустой надписи, а как завет, как то самое хранилище, где прячутся наилучшие намерения и самые нежные надежды. И когда я слышу имя твое, на устах невольно рождается улыбка. Не та улыбка, что рождена приличием или учтивостью, а простая, искренняя, как утренний свет. Твоя улыбка — это редкое чудо. Люди улыбаются по-разному, и все же именно твой изгиб губ пробуждает мою улыбку. Она рождает во мне отклик, который я не в состоянии удержать. И я всегда уважал границы, знаний которых отличает порядочного мужчину. И до сей поры я считал себя способным хранить вот эту сдержанность. Однако теперь я осознаю, жить, так и не познав любви, значит пропустить саму суть бытия. Ты, милая, ты зажгла влечение с той силой, что мир вокруг стал уютнее. И разве можно не верить, что любовь спасет мир? Мне кажется, что именно моя любовь к тебе — это та спасительная ветвь, которую я держу в руке. Я не всегда уверен, нужен ли я тебе во всей полноте своей любви. И все же я готов ждать. Готов ждать столько, сколько потребуется, чтобы ты привыкла ко мне и позволила бы себе расслабиться в предчувствии постоянного присутствия. Это ожидание не есть слабость. Напротив, в нем достоинство. Оно показывает готовность служить не в покорном рабском смысле, но в возвышенном стремлении беречь твое спокойствие и дарить тебе удовольствие. Знай, нет во мне подобострастия. Есть лишь желание заботиться о тебе с той естественностью, какой подобает истинной любви. Ты вся рассудительная и мудрая женщина. Именно эта мудрость приближает меня к тебе сильнее, чем всякая мимолетная красота. Ты словно соткана из той же материи, что и я, из общих частиц, из тех мельчайших элементов, что делают нас людьми. Я искал тебя по свету, с неумолкаемой внутренней настойчивостью. И когда наконец я нашел тебя, я обнял тебя всем сердцем, будто защищая от бури случайностей,
Пусть сейчас все, что у меня есть, это только лишь твои фотографии. Но не думай, что это мало. Для меня они сокровения многих достояний. В них я читаю твою улыбку. Я ловлю отблески глаз, согреваю ими минуты одиночества. Я не боюсь влюбляться в тебя вновь каждый день. Напротив, во мне живет радость от каждого нового открытия, все новых граней твоей души. В моем тайном уголке, где я остаюсь один, я с благодарностью смотрю на небо и пою тебе благодарственные гимны. За тебя, за твой образ, за ту неповторимую красоту, которой ты являешься. И если даже мир вокруг расшатывается, валюты колеблются, настроения меняются, бури и землетрясения, в моем внутреннем убежище все-таки царит покой, потому что в нем живешь ты. Мне часто хочется отмахнуться от всех дел, от всех проектов и суеты лишь для того, чтобы быть рядом с тобой. Пусть даже в моем воображении. Какое слово найти, чтобы обозначить вот эту вот всю полноту моих чувств? Кажется, ни одно из них не в состоянии вместить их. Я знаю, что слова мои не безупречны и не способны окончательно убедить тебя. Но даже осознание этого не умаляет моей решимости. Я чувствую бессилие при мысли, что не могу ныне назвать тебя своей супругой, и в этом бессилии нет ропота. Лишь тихая благодарность небесам, что моя душа все еще согласна ждать тебя, каждодневно и без устали. В твоем совершенстве я наслаждаюсь каждой чертой. Я целую глазами все, что принадлежит тебе. Облик твой, одежду, предметы, к которым прикоснулся твой взгляд. Даже закрыв глаза, я продолжаю созерцать тебя. Твой лик приходит ко мне вновь и вновь. Мне не насытиться тобою. Желание смотреть на тебя, оно неутолимо, почти болезненно сладко. Если в суете дневной ты вдруг вспомнишь обо мне, то знай, что я в ту же минуту мысленно стою рядом. Наши мысли, быть может, и утратили прежнюю телепатическую легкость, но и остается это тонкое, вот это тонкое, невидимое прикосновение душ. Может, конечно, показаться безрассудством жить одной лишь любовью такую и тратить часы на мечты. Но разве разум способен спорить с тем, что даровал мне Бог? Не хочется усматривать в моем служении тебе раболепство. Напротив, это служение проистекает из глубокого уважения и четкого понимания собственной гордости. Я горжусь правом быть твоим хранителем. Долг, который я принимаю с благоговением. Милая, позволь мне повторить самое главное и простое. Ты стала моей вселенной. До последнего вздоха я буду славить тебя и благодарить каждый твой шаг. Даже если ты сейчас не моя, знай, в сердце моем ты ближе всех. Прими эту простую, искреннюю и, осмелюсь сказать, достойную любви признательность. Если ты когда-нибудь решишь принять мою преданность, то знай, я отдам тебе все, что в моих силах, и еще больше, ибо любить тебя — мой самый желанный долг и самое великое счастье. Чем больше я изучаю твой характер, наблюдая за твоими решениями и поступками, тем отчетливее понимаю, что однажды ты сдашься, потому что устанешь играть не саму себя,
Общество часто требует от нас стандартов поведения. Официант должен быть услужливым, конферансье должен быть умным и находчивым, водитель в бизнес-такси должен быть вежливым. Твоя истинная личность сейчас находится в тех рамках, в которых ей тесно. Я знаю, какой тебе хочется быть на самом деле. Именно поэтому я тебя жду. Потому что ты та самая наикрасивейшая звездочка, жемчужинка, ласковый штрих, изюминка всей картины мира. Для меня остаются непонятными причины, по которым ты стараешься рассмотреть меня украдкой, вместо того, чтобы заговорить со мною, сняв все маски. Ты нужна мне со всеми своими проблемами, с любым твоим настроением, скользким и изменчивым, даже если ты не справляешься с простыми дилеммами, и даже если ты совсем не окрепшая женщина. Да, ты можешь казаться невзрослой, от которой ты не знаешь, чего ожидать, но это не отталкивает тебя от меня. Я просто знаю, что ты часто не на своем месте и потому не находишь покоя. Я и есть твой покой. Во мне ты обретешь силу, вдохновение, радость и умиротворение. Нет такой проблемы, которую я не способен был бы решить. В момент, когда тебе будет нереально страшно и будет казаться, что нет просвета, появлюсь я. И ты услышишь мой спокойный глаз. Да будет свет. Пусть ничто не остановит тебя броситься в мои объятия. Потому что с того момента начнется наше путешествие с бабочками в животе. Уверен, что тебе понравится. Я не смогу холодно и небрежно извиниться, что до сих пор не удосужился попасть тебе на глаза. Как же я сдерживаю себя в попытке разорвать небесную гладь, чтобы ты увидела мое настоящее лицо. Пусть моя сдержанность видится тебе естественной и простительной. Возлюби меня, и я откроюсь тебе таким, какой я есть. Ты можешь догадываться обо мне, строить версии и предположения. И у меня был бы большой соблазн сказать, кто я. Однажды ты это услышишь. И радости твоей не будет предела. Ты знаешь меня по имени, Лео Лев. Но это лишь вершина айсберга.